И всем доброго времени суток, друзья, с вами Rainplay на связи, йоу! Сегодня у нас обзор моей новой клавиатуры Red Dragon Kumara. Ё-моё, какая она балдежная, мне нравится. Значит, перейдем сразу же к коробке. Коробка балдеж, вообще четко, мне понравилось, дизайн вообще, ну, как обычно, короче. Значит, что у нас первое бросается в глаза? Логотип. Балдежный. Настройки никому не нужны, честно, выкидывайте, даже не думайте. Значит, гарантия у нас дальше, это отговорка для клавиш, если что. Гарантия 18 месяцев, значит, на чеке указано 4349 рублей. Клавиатура стоит 3250 рублей, не путайте, я еще коврик купил. Это, я даже не знаю, что это, блин, просто забейте. Значит, эта клавиатура не скелетон, что мне и нравится. Ну, как бы наполовину не скелетон. Взял я на синих свечах. Потом я объясню, почему я взял на синих свечах. А теперь послушайте звук. Почему я взял на синих свечах, а не на красных каилах? Дело заключается в том, что это в цене. Очень дорогие, по моему мнению, на красных каилах от 5500 что ли там достигает цена. Значит, здесь прорезиновые такие штучки есть, клавиатура не скользит, ничего, все нормально. Значит, дальше давайте поговорим про вот эту вот подставочку. В принципе, подставка сделана отлично, открывается сложновато. Но со временем, я надеюсь, нормально все будет. Дальше давайте поговорим про провод. Провод обычный, ну, как-то так. Дальше, подсветка. Ну, подсветка реально RGB, там около 16 типов, что ли, вот этих тем, вся фигня. Ну, короче, вы поняли. Значит, давайте подведем итоги этой клавиатуры. За такую цену малую, ну как малую, прошу прощения, она довольно большая, не поспорю, вся фигня, бла-бла-бла. За такую клавиатуру, я не знаю, отдавать 3250 это даже очень мало, потому что я видел хуже клавиатуры, но, блин, они такие дорогие, это вообще прям, ну, зашквар, реально зашквар. Ну, решать вам, я клавиатуру купил, которую я хотел. Вот как-то так. Всем спасибо за просмотр, за лайк и подписку. С вами был Rainplay, на связи.